Откуда? Я откуда? Вот это. Я просто взял кисточку и стал писать. Я никогда не писал. Самоучка? Конечно. Никто не Нет? А? Что, Дед Мороз, как дела? Вот, так ты домик построил. Сальца бы еще в картошечку, да? Да. Вот, стабилизационный фонд России несу. Перегаром не дышать. Поняли, нет? Поняли. Да, бьют и от стола скакивают, потом у них уже язык изо рта лезет, они не знают, что со мной делать. Это кто? По настольному Да, теннису потом раз, он тык в угол, вроде ракетка, раз, он Чемпионом думает, Красноярского. среди юниоров. Вроде бьют, знаешь, я-то оборону, я никогда не атаковал, он очень редко. Оборонялся, и я их на измор брал. Снегурочка аккумулятор ворует. Не видно, что ты проиграешь. Так, Они бьют меня, я их по углам гоняю, потом все. Вот среди юниоров был чемпион. Мне настольный теннис вообще нравился. Раньше ни ракеток, ничего не было. Мы дома стол раздвижной разведу, вот, раньше складные столы, ракетки сами, клюшки сами делали. Вот. Самоучка, это не том. Я вот как писать-то учил, я в школе учился. У меня 8 классов образования, я такой я не мог за партой сидеть. Я помню, директор школы Лукинович, что-то я натворил, в 7 классе, что ли, сгреб меня в кабинет, притаскивает к себе. Ты вот тут спокойно постой, я тебя спецшколу сдам, представляешь? Но зато я был первый в спорте, художественной самодеятельности был первый. Вот. А вот 45 минут не мог сидеть в доску смотреть. Я вставал, я даже на экзамены в 8 классе не ходил. Я пришел, мне аттестат дали. 3-3-3, поведения нет, физкультура 5. Вот такой у меня аттестат. А ты где учился? В школе какой? Это кто такой? Что-то нет. Какой-то каски с бородой. Повернулся? Нет. Круто? 5 килограмм тут минимум, ё-моё! Вот видишь, у меня Вот сколько люблено. бабла, ё-моё! Ой, не могу, ё-моё! Ой, как тяжело! Оп! Оп! Опаньки, ё-моё! Вот это бабло, ё-моё! Покажи. Что вы ко мне приехали, вы к себе? Вы тоже мальчиши, не мальчиши! Нам мальчиши, плохиши не нужны, ё-моё! Мы... Это кто такой? Костер ждем, когда разгорится. Сырые доски, вот. Восьмерку. Посол куплю весной, залью, там видно будет, так ведь? А? Да. А? Да, сейчас не бери в голову. Не, я не беру. Куда заливаешь? Ну, Тоже вот видишь, это такую Да. композицию тоже. А он дальше Вот вечная ему память. Вот. Ой, дальше он охлаждает. Тоже необычный человек был, нестандартный. Тоже таксистом работал, и бандиты на него нападали, и все. Но он все равно потом вернулся в Россию. Вот Программа. дедушка Ленин, да? Вот. Он тоже поздравляет вас всех с Новым годом. Вот. Вот, это телефон, это. Ну что, парни, Денис, как вам мой стиль, а? Это же не доделал. Вот все на интуиции. А? да. От лаптей до космоса, понял? Спартаку 100 лет исполняется. Вот с Денисом мы залезли Ладно, вы. сейчас подожди, давай уберем все сначала. Позже, когда все соберемся там за столом. Нет, когда всегда, а? Я всегда Так снег надо чищу, чистить блядь. обязательно, потому что... Нет, так я не езжу, могу тропинку себе прочистить и все, на этом закончится. Так вот. Нет, надо, кто-то другой может приехать. А ко мне приезжали уже, Дима? Ну, двойка молодец, да? Не подвела. Ну, нагрузил на нее. Сейчас на ней 200 килограмм с лишним. Еще эти двое сели. Ага. Килограмм по 80 в одежде, так и? А? Это еще 160-170 килограмм, представляешь? 400 килограмм, засчитай.
Все, пошли. Сильно была просевшая? Пошли, уже, Когда трогался, блин. сильно была просевшая, нет? А не обратил, я вот на вас смотрел. Не закрыл. Сейчас закрою. Давай, спасибо тебе, родная. Что ты нас не подвела. Я думаю, на людям праздник хороший устроить, так ведь? Строить.